Чем? Это наша вторая часть. Хорошо, а чем вы тут занимаетесь? Опять то же самое, как вчера. Сжигаем всякий мусор, да? Да, смотрите, все меньше. Да, все меньше становится. А напомни мне, когда мы разжигаем костер, какие главные правила у нас есть? Но знай, что огонь очень опасен. И берегите своих детей от огня, потому что они еще не знают, и он очень горячий и могут обожгться. Ясно, обжечься. И самое главное, что надо все делать под присмотром взрослых. Взрослый! Супер. Куда полез? Куда полез? А за костром кто будет следить? Ну, смотрите, прячется, прячется. Ты что, туда полностью залезешь? Смотри, сейчас Тесла к тебе в твой домик придет. Сейчас, подожди. Готов. Я пока еще закину дров, так сказать. Утилизация сорняков. Ты танцор или певец? Ну, станцуй нам что-нибудь. Давай. Спасибо. Так, наш костерчик немножко подгорел. Теперь можно нам принести еще добавку Да, для костра. да, не будет есть. Пойдем. Ложи эту палку. Ложи палку, пошли, ты будешь мне помогать. А ты умеешь вообще бегать, нет? Еще в резиновых сапогах. Что за гоночная машина пробежалась? Ну что, сейчас мы будем спиливать этот дуб. Думаешь? Да. Ну что, смотри, я предлагаю вот этот взять, вот эти досточки забрать нам. Это я их разбросала. И это ты их Да разбросал? прости, я нечаянно. Ну ничего страшного, мы их будем все равно спаливать, поэтому бери по чуть-чуть эти досточки и переноси к костру. Кидать туда не надо, а переносить можно. Ну, это под присмотром, как всегда. А ты сможешь много взять или чуть-чуть? Выбирай тут. О, хорошо. Ну что, пошли. Паучара? Да, потому что а у пауков целых 8. 8 ног? Да. Ничего себе. Пауки Хорошо. Я тебя съем. А, не надо! Паучара какой! Нет! Нет! О, уже добренький паук, смотри, уже работать пошел. Ну хорошо, давай попробуй по одной палочке кинь, я хочу посмотреть, как у тебя это будет получаться. Опа, молодец, хорошо получилось. Опа, хорошо. Правильно, главное на расстоянии все делать. Ты прям как жонглер из цирка. Ты что, циркач? Так, перерыв закончен. Работать, работать. Ух ты, как ты себе придумал. Ты что здесь? Кайфовал, отдыхал?
Да, Марк? Ничего себе. Еще и убираешь за собой. Какой ты молодец. Ужас, ужас. Вау, красавчик. А теперь за работу. Чем будешь заниматься? Как всегда, бросать дрова. Дрова в костер? Хорошо, надо пожигать. Ой, Ой, смотри, какой уже маленький. Можно заниматься костром, да? Да. Опа. Первое пошло. Все, что не докидываешь, ничего страшного. Потом подвинем палочкой, правильно? Хорошо. Ты всю эту кучу хочешь закинуть? Ясно. Дымовушка. Фу. Убегаем от дыма. Ты тоже убегаешь от дыма? Ну, точно паровоз какой. Марка, пошли сходим за самым большим бревном, который мы хотели с тобой спалить. Точно. Вот дырявая была. А где у тебя дырка в голове? Покажи. Вот он, огромный, гигантский столб. Мы к нему приближаемся. Лови его! Лови! Встань рядом с ним, давай покажем, какой он огромный. Все, несем его. Так давай этот столб я затащу, а ты покажешь всем, как я его буду тащить. А можно нет? Ну попробуй. О, вот так будешь его катить. Когда вот такие моменты сложные, тоже. Давай кати. Каток. Каток, да. На-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. Так, стояночка. Проходу я дальше. Не, я уже его понесу, потому что оно... Ладно. Я все понял, я понял. Дай-ка. Дымовуха! Все, теперь мы этот огромный столб деревянный тоже Вот, а спали. точно и нужно бросать. Давай. Получай. Кушай, костер, кушай, да? Ага, конечно. Будет она тебе кушать. Ладно, вот такой у нас получился костер. Мы вам потом еще покажем, как будет гореть бревнище. Вот так это бревнышко у нас горит. Все разгорелось. На сегодня мы свою стройку... Какую стройку? Уборку! Да, закончили, правда? Теперь будем играть, да? Да, смотрите, какая она черная. Все, всем пока.